Ник Трейси. Босанам 2. Часть 4. Из воронкообразного конца вылетел голубой мерцающий сгусток заархивированного файла. В одно мгновение он раздулся до объемного голографического изображения, занявшего практически все пространство между мной и сумасшедшей стервой, которую, как я теперь знал, звали Эммой. И стервой она была не всегда, а лишь когда сильно злилась и если ее будили слишком рано до порции кофе. Блондинка и я уставились на появившуюся в салоне трамвая белокурую голографическую девочку в синем комбинезоне, который отличался от моего лишь размерами. У нее были красивые кучерявые волосы ниже плеч, и только слепой не видел, что она детская копия сумасшедшей стервы. Малышка стояла на фоне серебристой обшивки каюты с широким окном-иллюминатором межзвездного корабля «Казетта». Снаружи, на расстоянии каких-то 9 сотен парсек от 64-й трассы, соединяющей игловидные миры с квазиколописрующими туманностями Оха, проплывала шикарная карликовая галактика «Зеленый головастик». Я знал этот маршрут. Теперь я знал все. Или почти все. Я держал дудку так, чтобы запись не выпрыгивала за крышу, а помещалась ровно между нами. Десятилетняя Пруденс, по всей видимости, не знала, что ее записывают, и говорила с кем-то, кто не попадал в кадр. «А там можно купаться? Я слышала, на Босанаме плавают чудовища, и купаться запрещено. Там есть безопасные сектора с изолированными лагунами», — успокаивал голос за кадром. «Не бойся, Пруденс, ты обязательно похвастаешься новым купальником перед другими девочками. Ну или перед нами, если других девочек там не будет». «Зачем мы поехали так далеко от дома?» — капризничала белокурая кудряшка, надувая пухлые губки. «Я уже устала ждать. Разве в нашей галактике нет планет океанов?» «Такой нет. А чем она другая?» «Там особый климат, понимаешь? Чтобы ты вылечилась». Здесь запись обрывалась. Я смотрел на Эмму, пилота своего корабля, ошарашенными глазами. Все встало на свои места. Мы отправились на планету Океан Босанам-2 по наставлению сомнительного доктора, чтобы исцелить дочь моего пилота от неизлечимого заболевания, которое убивало ее с самого рождения, избирательно поглощало мозговые клетки в лобной доле. Благоприятный прогноз жизни – 11 лет. 2 месяца назад ей исполнилось 10. Мы цеплялись за соломинку. Этого странного и амбалистого, как рестлер, врача с длинными волосами мы встретили случайно на одной из лун газовой планеты Рофа в звездной системе Старый Лис. Мужик, представившийся гуру межгалактической медицины, уверил нас, что на Босанаме-2, на этой отдаленной курортной планете, которая на 98% покрыта океаном, а еще на 2 изрезана скальными плато и вулканическими островами, особая атмосфера. Редкие летучие элементы, способные блокировать работу еще более редкого вируса, который передался от матери в спящем виде, а после засел в мозгах Пруденс и вдруг проснулся. Девочка всегда имела проблемы с памятью, хотя и казалась сообразительной. В последние месяцы она часто падала в обморок, а порой у нее случались обильные кровотечения из носа, такие, что мы больше не могли брать ее с собой в дальние перелеты. Мы и тогда опасались ее брать, но речь шла о жизни и смерти. Лететь сюда было слишком авантюрной затеей. Я всегда опасался планет с искусственной системой осевого вращения. Босанам-2, к тому же, был объявлен официально аварийной планетой, на которую запрещалось садиться. И нам всем мог грозить реальный срок за нарушение директив безопасности. Это громадное каменное тело с водной оболочкой толкал мощный подземный реактор, очень нестабильный из-за множества внешних факторов. По сути, гигантская бомба, которая в любую секунду может взорваться или просто выйти из строя. И то, и другое – катастрофа. Что с моей девочкой? Экс-сумасшедшая стерва, теперь Эмма, мой пилот, выскочила вперед и схватила меня за комбинезон. Больше на ней не было каменной маски робота. Она едва не плакала от переживаний, что хлынули на нее из тумана небытия. «Мы остановились в секторе 12», – вспоминал я, устраняя последние пробелы памяти. «Пруденс хотела искупаться», – подхватила блондинка, смотря куда-то сквозь меня. «Мы остановили трамвай и пошли пешком по карте к лестничному спуску. Брук ушел вперед проверить дорогу. Он предупредил, чтобы мы ничего не бросали в колодец. Пресная вода внутри скал охлаждает реактор. Любой случайный предмет способен мгновенно разорвать химический баланс элементов и привести к непредсказуемым последствиям». Мы зашли в домик у дерева. Перехватывал я лоскутки прошлого. Я, ты, Пруденс и доктор. Пруденс бросилась к колодцу. Ты закричала, чтобы она не приближалась.
Она выронила своего медведя. Синего медведя. Я смотрел на игрушку, лежащую на полу между нами. Из аборисового шелка и магнитарной синтетики. Реактивная смесь, разумеется. Она хотела этого медведя, потому что он светился в темноте. В голосе Эммы слышалось оправдание. И он упал в колодец с водой, которая прямо контактирует с самым нестабильным реактором в галактике. У Пруденс начался припадок, вспомнила блондинка. Доктор остался с ней, а мы побежали к трамваю, чтобы подогнать его к домику. В 13-м секторе должен был находиться медицинский пункт, но на пути раздалась сирена. В трамвае был план эвакуации для защиты от гамма-вспышки. Подхватил я, живо вспоминая, как весь мир Босанама-2 загудел от горизонта до горизонта. Как на голубое небо налетели тучи, и я бежал по шпалам, подгоняя Эмму, словно за нами гонится черт. У нас было всего 80 секунд, чтобы укрыться в гроте. Мы извлекли из трамвая барионный двигатель, чтобы защитить его от вспышки гамма-излучения. Ты нырнул в колодец с концом веревки, а я обвязала движок другим концом и отпустила его в воду, когда ты добрался до грота. Я не должна была оставлять ее. Мне нужно было возвращаться к дочери. Эмма побледнела. В этот момент совсем рядом с трамваем раздался оглушительный треск. Мы оба присели по инстинкту, привыкшие к бесчисленным нападениям пиратов за долгую совместную жизнь в космосе. Теперь все встало на свои места. Трамвай был не просто трамваем, а эвакуационным модулем. Желтая точка на черном небе, которую я принимал за спутник, был вовсе не спутником, а межгалактическим кораблем, парящим в ожидании нас на низкой орбите. А то существо, которое я назвал уродом, разумеется, было доктором. И если нам повезет, дочка Эммы сейчас должна была быть в домике у дерева вместе с ним. Мой пилот плакала, сопливила и продолжала убиваться, что оставила дочь с чужим человеком. «Послушай меня!» – встряхнул я блондинку. «Ты пилот! Ты должна обеспечивать эвакуацию! Без движка мы бы все здесь застряли навечно, а сейчас у нас есть шанс. Поэтому возьми себя в руки и помни, что я твой капитан. Это было мое решение. Я приказал тебе бежать к трамваю. Я отвечаю за всех. Времени было в обрез, а теперь я спрашиваю тебя, ты все еще мой пилот?» Эмма вытерла слезы и поднялась вместе со мной на ноги. «Да, капитан. Я просто хочу вернуть Пруденс». «Ты ее вернешь, уверен, она жива. По крайней мере, гамма-вспышка никого из нас не убила. А теперь помоги мне подключить движок и садись за штурвал». С помощью монтировки, которая нашлась в кабине, нам удалось вскрыть средний люк в середине салона. Под ним пустовала квадратная ячейка с множественными щелями по контактным граням. Я опустил куб с паром в аккуратную пустоту. Эмма с кресла вагона-вожатой закричала, что энергосистемы запустились. Эвакуационный модуль готов к гиперрывку. «Отлично, теперь давай на своем ходу то есть до домика с деревом». «Есть, капитан». Трамвай фыркнул железом, заскрипел бокалами, запищал пружинами и загрохотал круглыми железными колесами по рельсам. И пока мы катились в черноте космической ночи под дикое завывание ветра с летящими перед фарами деревьями, я молился лишь о том, чтобы с Пруденс не произошли те изменения, которые поразили доктора и моего механика Брука. Желтая фара выхватила следующий зигзагообразный поворот, а моя память стерла оставшиеся кляксы амнезии. Гамма-вспышка застала меня, когда я всплыл из колодца. Я увидел перед собой блондинку, но уже смутно помнил ее. Она тупо посмотрела на меня и вышла из домика. Эмма оставила на полу синего медведя, дудочку и медицинский справочник. Все эти вещи мы решили спустить в грот, хорошо зная, какие последствия могут быть при синхротронных излучениях подземных реакторов типа Друвс-5000, которые взрываются долго и красочно, отдельными энергетическими блоками, вылетающими из морской воды в небо, как пушечные ядра. Все эти вещи должны были помочь нам вспомнить, кто мы и что тут делаем, но все произошло слишком быстро. Я лишь успел сделать пометку в книге, а после по инерции сделал еще одну ходку в грот, чтобы спрятать там медведя и переносной блок хранения медиафайлов. Там же я спрятал карту. Но уже в гроте я не совсем осознавал, что делаю. Словно тело выполняло остатки программы, которую задал кто-то другой. А когда я всплыл во второй раз, то уже совершенно не понимал, что происходит. Я заделал колодец досками, уставился в книгу и просто читал одну и ту же заметку о синдроме фуги, пока не вырубился от попыток самоидентифицироваться. Когда я проснулся, то был уже новым человеком. Трамвай страдальчески заскрежетал и встал у домика с деревом. Пока еще целый.
Передние дверцы открылись с гидравлическим фырканьем. Мы выскочили в бурю одновременно. Ветер сбивал с ног. Еще секунды, и мой пилот ворвалась в хижину первой. Я тут же нырнул следом и захлопнул дверь. «Пруденс!» — воскликнула Эмма, но девочки мы не увидели, хотя услышали всплеск. На лавке, прислонившись к стене, застыл окоченевший урод. Из его разорванной груди выпирал потемневший край раздувшегося сердца. Из носа и ушей стекала густеющая кровь. Мы подступили к каменным бортикам открытого колодца и заглянули в воду. От увиденного в горле у меня застрял комок. Снизу на нас смотрела дочь Эммы. «Мама!» — радостно отозвалась девочка. «Пруденс!» Эмма наклонилась, и дочь с фонтаном брызг выпрыгнула из воды в объятия матери. Я видел, как выныривают из воды так изящно всем телом только однажды, на представлении дрессированных косаток. И вот снова. Гамма-вспышка лишила ее чудесных волос, покрыла кожу зубастой акульей чешуей и срастила пальцы на руках и ногах перепонками. В такой шкуре она совершенно не ощущала холода в ледяной воде. В остальном, по крайней мере с головой девочки, все было в порядке. Пруденс, в отличие от нас, помнила все с момента катастрофы и даже успела изучить подводные коммуникации скалы, пока мы пребывали в состоянии паузы. Вероятно, она всплывала и под моим домиком, но стеснялась показаться в новом обличии. «Я больше не хочу никаких курортов», — пожаловалась девочка, пока мать с расцарапанными о шкуру руками душила ее в объятиях. «Больше никаких, обещаю». На следующей остановке мы зашли в последнюю хижину. Механик Брук, превратившийся в живую мумию, был очень плох, но все еще узнавал меня и продолжал повторять мое имя, пока мы его затаскивали в трамвай и укладывали на деревянную скамейку рядом с Пруденс. «Ничего», — думал я уже как капитан. В медотсеке мы возвращали людей и из худших состояний. В наш век последствия синхротронных излучений в большинстве случаев обратимы. До полуарочного края скалы оставалось 2-3 сотни метров. Я наказал малышке Пруденс крепко держать Брука при взлете, а после встал рядом с водительским креслом и дерзко глянул в ревущий ураган. «Давай, уноси нас отсюда». «Есть, капитан». Эмма включила рычажок, переключившись на энергосистему с барионным двигателем. Трамвайная панель управления со стрелочными ретро-спидометрами, зелено-красными уровнями заряда аккумулятора и кучей огромных кнопок перевернулась обратной стороной с 3 небольшими дисплеями и сенсорным экраном. Женские пальцы быстро задали транспорту эвакуационный режим, проложили стыковочный курс, ввели параметры стыковки с кораблем и нажали «Пуск». Корпус вагона с внешней стороны закрыла герметичной оболочкой из облегченного сплава. Покрытие выросло из брюха и закрыло нас со всех сторон, как жука-броненосца. По бокам остались лишь 2 длинных узких иллюминатора, из которых мы с ужасом наблюдали, как слева с наветренной стороны на нас двигается невероятных размеров волна. Трамвай загудел, взвыл, и нас вмиг прижало к сиденьям. Мы просвистели с искрами под колесами 200 метров за 1,5 секунды и по оборванным рельсам взмыли в мокрую соленую тьму подступающего океана, как красивый управляемый снаряд. Эмма набрала высоту и сделала напоследок вираж над скалой. И когда на нее обрушилась всепоглощающая волна, мы уже были на полпути к орбите, ожидающей Казетты.